Привет! Привет, ребятушки! Привет, ребятушки, приветики! Не хотите со мной поиграться? Смотрите, я взяла птичку. Хозяюшка! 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 Ну я тебе подписчиков нос. О, привет, подписчики! Баська, я тебя ищу. Тебе надо молочко. Надежда. Я буду, подписчики, не обращать внимания, что я буду с другой стороны устройства, потому что мне надо видеть, как снимать. Поэтому не будьте против, что меня не будет в кадре. Пока хозяйка ушла, сяду на ее место. Она сказала, что ушла навсегда. Сейчас я сяду на место моей хозяюшки. На место надо сесть моей хозяюшки. Она сидит тут. Ребятушки, простите, мне надо видеть, как снимать. Поэтому я буду снимать сбоку. Поэтому Бася будет сидеть не совсем на моем месте, потому что он будет сидеть сбоку. Так, Бася, дай-ка мою сумочку, там, где лежит сок для тебя. Держи, Бася. Какой молодец. Держи, кушай. Я с подписчиками поговорю. Подписчики, как вы знаете, то, что мой Басик очень любит эту бутылочку. Я никак не могу ему сказать, что эту бутылочку ему надо взять другого цвета. Я не могу это объяснить ему, потому что он хочет эту синюю. Он хочет эту синюю. Я не могу ничего с ним поделать. Вот так вот. Ладно, продолжай снимать. На, Ев, я уже покушал. Спасибо, Бась. Подписчики, давайте глянем, правда тут ничего не осталось? Или осталось что-то? Ой, вправду, смотрите. Он все выпил. Молодец, Бась. Вот, смотрите, он и вправду все выпил. Умница, Бася. Умничка, умничка, Басик. Держи, Бась, может, сейчас пойдем ему задавать. Сейчас он пойдет на свое место, там, где он всегда играется. Басик, вот возьми мою сумочку. Тут тебе точно понадобится. Очень много всего. Держи, тут очень много всего. Держи бутылочку. Я надеюсь, вам было видно. Сейчас гляну. Да. Я могу использовать как камера видеонаблюдения такое. Дальше у него есть место для пяток. Внизу этого накрытого столика. Да, это накрытый стол прозрачный, накрытый моим пледом. Вот так. Поэтому, подписчики мои, вот так вот на себя настрою в следующем видео. В следующем видео я буду показывать от своего лица, потому что мне не очень удобно вот так. Поэтому в следующем видео буду все делать от своего лица. Я так и не понимаю, как люди, которые снимают именно на планшеты YouTube, как они снимают именно на планшеты, если на заднюю камеру поднять и играть с басиками, то это же сложно. Поэтому я не знаю. Если кто знает, подскажите.